прошу вас, выслушайте меня. Даже если моя песня стоит всего 2 гроша. В тесных переулках многолюдного квартала под вечер обычно, когда горит закат, слышно, как фальшиво пианино зазвучало, или физгармонии скрипят. И певец случайный, часто неумелый, для знакомых улиц вечером поет. Эта песня на 2 сольди, на 2 гроша. С ней люди вспоминают хорошее, и тебя она вздохнуть заставит тоже. О твоей беспечной юности она. Это песня для кварталов пропыленных, это песня для бездомных и влюбленных. Это песенка о том, что не вернется. Это песня о счастливых временах. Вон на 4-м этаже окно распахнуто уже. Еще окно, еще окно, еще одно. Люди слушают, вздыхая и мечтая. За 2 сольди эта песенка простая. Но для тех, кто здесь надеется и любит, в песне вечная история любви. Часто песня из окраинных кварталов знаменитым вдруг артистом залетала. В старой песне появлялась новизна, она в оркестре том и том, ее выводит баритон, повсюду носится она, уже модна. Ну и вот, в принципе, мы с помощью штансформы откатали новую технологию для нас. Это вырубка сразу с печать с последующей вырубкой полностью 2 коробочек и 2 костеров вот таких. В принципе, все получилось. Ну, а на этом всем всего хорошего и до новых встреч. И поет ее влюбленная девчонка в час заката у себя под чердаком. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Вот песня. На 2 сольди, на 2 гроша, но сколько в ней надежд!